Beogradu, septembar je mesec i već drugi put ovde su u gostima naši prijatelji Rusi iz Sibira, umetnici, dramski umetnici, slikari, muzičari. Evo dok ovo govorimo, Shirvan koji je Jermenin, ali živi u Sibiru, pratit će naš razgovor na gitari. A ja ću za početak, naravno tu je i Andrej koji je autor svih ovih predivnih slika koje imaju po drugi put, kako rekao, svoju prezentaciju u Beogradu, a imaće za nekoliko dana i u Republici Srpskoj. Ali ja želim prvo da pitam organizatorku ovog događanja, Draganu Jovović, o čemu se Dragana zapravo radi, predstavi nam malo više ljude koji su ovde, dakle, ne samo slikara, nego i dramske umetnike i ostalo. U redu, evo ja ga kažem, ovaj projekat uopšte se zove Bogatol Sibir Balkan. I naši prijatelji su već drugi put, kao što si rekla, kod nas u gostima u Beogradu i Republici Srpskoj. U sklopu ovoga projekta, osim ove izložbe slika i fotografija, gostuju i pozorište, dva pozorišta, jedno amatirsko pozorište Stjena i dječje pozorište Globus. Oni su se već danas predstavili sa jednom dječjom predstavom u školi Sveti Sava na Vračaru, a juče su bili gosti Ruske škole na Novom Beogradu. Tu je i naš muzičar Shirvan koga si već predstavila. On će da u sklopu ovog programa nam pjeva neke tradicionalne stare ruske pjesme, kao i pjesme nekih sovjetskih autora. To bi bio to za početak. Ovo je Andrej Viktorović, da, Snizevski. Već smo prošle godine i prošli put imali priliku da vidimo neke od njegovih slika, a sad je ovo još jedna dopunjena varijanta. Dobro, ali obećali smo također da će na kraju najmlađi član ove trupe nešto da nam odrecituje. Naravno, to je naša mala slatka Nastja. Nastja! Dođi, Nastja! Dođi, evo da pokažem i Nastju koja će na kraju ove priče da nam recituje. Dođi, Nastja! Šta će da nam recituje Nastja, neka nam kaže? Nastja, što ti budeš nam i stihe budu stihi budeš govoriti? Dobro, hrašo. To će biti na kraju, okej. Hoćemo sada malo da pogledamo slike? Naravno. Da. Ja idem. Andrej Viktorović Snizevski je 1991. godine završio srednju slikarsku školu koja nosi ime velikog ruskog slikara Vasilija Ivanovića Surikova. 2017. godine završio je Pedagoški institut slikarski smjer imena Astafeva u gradu Krasnojarsku. Radio je kao nastavnik u slikarskom odjeljenju, a zatim u slikarskoj radionici Spektakl. Danas on radi kao slikar u klubu slikara Bogatola i predaje crtanje u Domu dječje umjetnosti grada Bogatola. Radi kao scenograf u teatru, studiju Globus u Domu dječje umjetnosti. Više puta mu je dodijeljena regionalna i međunarodna diploma za najbolje scenografije predstave. Na ovoj izložbi su predstavljeni radovi iz serije Grafika, Mrtva priroda, Portreti, Bajkal, Ostrvo, Olhon, Priroda Sibira, Bogatol i izložba fotografija. U grafici su predstavljeni radovi Triptih po knjizi Širajeva, Vječno kandilo, gdje su predstavljene sve etape preživljenih muka u logoru na ostrovu Soloki. U prvom radu, na vrhu u prozoru, mi vidimo kandilo koje gori, ne ugasimo ju lampadu. Predstavljen je brod, u
kojem se do revolucije su se prevozili vjernici, a poslije osuđenici prognani na ostrvo Solovki. Brod je prvobitno nosio naziv Sveti Sava, a potom su ga boljševici preimenovali i nazvali po revolucionaru Greb Bokini. Sjekira zabita u balvan kao simbol revolucionarnog zamaha udara nad pravoslavljem. Na površini odsječenog brvna, to je Sveto jezero koje su boljševici potopili i ugušili u vodi više od 100 sveštenika i monaha. Glavni heroj u knjizi susreće se u šumi sa monahom starcem koji se moli za nas grešne i čak i u ta teška vremena. U kolibi monaha starca gori neprestalno kandilo. Centralna slika triptiha opisuje suštinu revolucije. To je alegorija revolucije. Centralna figura slike je boljševik koji personifikuje samu revoluciju, koja gazi prošlo u liku sveštenika. Stvarni oblik sebe je boljševik, a u budućnosti je lik mladića, zarobljenici su vezali ove balvane i rijekom su ih puštali iz vodu gdje su ih prodavali u inostranstvo, što je punilo budžet Sovjetskog saveza. Manastiri u pozadini koji gore i dim koji se diže predstavlja duše umrlih mučenika koji se penju ka nebu. Voda u prvom planu se vidi i nosi sa sobom napetost i predskazuje katastrofu. Treća slika triptiha su ostrvo Zajcin, gdje su prognane trudnice. Jedna trudnica je sjela u čamac koji ne može da plovi jer iz njega rastu male breze. Lutka u granama je simbol novorođenčeta. Kupole crkve simbolizuju nadu za spasenje iz ovoga pakla. Centralni rad globalno govori o tragediji ruske zemlje i ruskog naroda. Bočne slike predstavljaju čovjekovu nadu, nadu bolje. Ovo je Nastija koju smo već predstavili, ali morali smo još jedan put da se slikamo zato što smo upravo ovde ispred slika portreta Nastijinih koje je uradio njen otac slikar. Nastija će sada da nam nešto lepo odrecituje, to će biti pesma Patuljak i zvezde, ali hoćemo da idemo na pozornicu kao pravi glumice da to uradimo. Pošli? Пошли. Ай. Пошли туда. Кстати, вот туда. У речки стоял удивительный домик. В том домике жил удивительный гномик. До пола росла у него борода, а в той бороде проживала звезда. Не знал ни забот, ни тревог этот гном. Звезда освещала собою весь дом. И печку топила, и кашу варила, и сказки ему перед сном говорила. И гном с восхищением чесал в бороде, что было, конечно, приятно звезде. Кормилась она только крошками хлеба, а ночью гулять летала на небо. Так шли потихоньку года и века, но кончилась в доме однажды мука. И гном, распростившись с насиженной печкой, с рассветом отправился в город за речкой. А в городе том не носили бород. Хе-хе, хо-хо-хо, стал смеяться народ. Вот чучело, к
Каждый ему говорил, и гном испугался, и бороду сбрил, и на пол упала его борода, и тут же его закатилась звезда. У речки теперь есть обычнейший дом, живет в этом доме обычнейший гном. Опять отросла у него борода, но больше к нему не вернулась звезда. Браво, браво. Била си сјајна, дођи да те полјубим. А ти потпуно браво живеш. А сад ћемо да чујемо Дарију, која ће да нам отпева једну дивну руску песму, и поново Ширвана, који ће то да прати на гитари. Окей, мы идем. Православная церковь у меня начинается вот с этой работы. Она называется «Да исправится молитва моя». И это было написано в 2005 году. Потом у меня появилось. Если душа человека умирает, то душа человека предстоит перед ангелом, который поведет его в загробный мир. То есть следующая моя работа была в графике. Это называется «Душа моя, что спишь?». То есть душа, то есть человек, как бы он живет в мире и не думает о душе своей, то есть не молится ничего. И здесь как бы здесь показана наша Богородская церковь. Это как бы я сплю. Ну, то есть в виде вот, вот ангел. Как бы плачет. Так, дальше. Вот. Следующая картина 2011 года. Это молебен называется. Это наша православная церковь в городе Боготоле имени Николая Чудотворца. Так. Здесь как бы наши, мои современники, то есть прихожане церкви, они молятся о здравии. И вот здесь наш батюшка Александр. Так. Вот я рассказал. Следующая работа – ступени. Здесь поднимается та же тема, то есть человек умирает, и душа человеческая поднимается по лестнице, то есть по мытарствам. Это как бы самое начало этого пути. Внизу показано, например, кто-то, ну, как бы мы в реальном мире как бы опутаны грехом, вот эти корни. Так. Андрей, скажи нам, пожалуйста, вот немножко про эту картину. Про эту где картину? Она, вот на какой мотив, вот куда это мотив, где это сделано? Ну, это как бы просто композиция. Это было сделано в университете было задание, просто я взял элемент, это как бы паломницы, они находятся, то есть спускаются по лестнице, там могила Пушкина Александра Сергеевича, а вот само, как монастырь называется, я его не помню, это можно хорошо. Наташа расскажет. Что может следующее? Это вот, а вот эта работа. Здесь показана моя семья, то есть это я с женой и с Настей. Это дом, в котором мы живем, пламени свечи, наша церковь Боготольская. Ну и наши, конечно, коты, которые живут в нашем доме. Так. Что можно? В Сербии это ваша... А, да, хорошо, интересно, говори, говори. Которая... В Белграду? В Белграде, да. Ага. Вот, просит милостыню. То есть ваша современница. Это в том году я ее изобразил. Здесь представлены также мои работы. Тоже по университету имени Астафьева, когда я учился. Вот это вот называется «После уборки картофеля». Здесь она черно-белая, а там с той стороны цветная есть. Угу. Это мой сад. То есть Настя, там Егор. Копали картошку. Выкопали. Да, ты есть это твои тоже близкие. Близкие, мои близкие.
То есть это как бы с этой стороны. А вот эта картина вот какая? Это Феодосия в Крыму, которую я рисовал с натурой. Когда мы были, лет 6 назад. Вот это вот первые работы после училища, когда училище имени Суриковского закончил. Так, это у нас тоже университетские работы по композиции. Боготольская улица. Настя пришла домой. Это Ольхонские заборы на Байкале. А это у нас просто чертополох. Так, вот мои первые работы после училища, это масло, которое я писал у себя в Боготоле. Наш Чулым, охотничья избушка, вид на Чулым, наше село Боготол. Ну вот, водокачка наша. Вот. Дальше можно посмотреть фотографии. Это здесь фотографии нашего Чулыма. Мы сплавлялись на лодках в этом году. Это родник, он находится в Беззаводе, Благодарский завод, где был сын Даниил Ачинский. Он как раз здесь показано, так, где это? Вот, это часовня Богородицы, сейчас Казанская Богородица, и там был сын Даниил Ачинский. Так. Дальше у нас, мы были в паломничестве на Соловках, вот здесь представлены некоторые фотографии, поклонные кресты, которые там, раньше они красились до революции в красный цвет. Так, это у нас сестра жены, которая монахиня, она в монастыре под Колыванью, в женском, и на книге. Так. Это, скажи, пожалуйста, вот что это представляет? Это фотография с Байкала, острова Олихон. Но это местная традиция, она ближе к язычеству, местной. Расскажи. Бурят, это как бы человек берет камень, чем больше камень, значит, чем больше грех. Он несет на высокую гору и складывает вот так, в такую стопку. Вот. Так. Ну, здесь вид Олихона. Вот церковь там такая небольшая. Ну вот. Байкал. Вот. Что здесь еще можно?